перебороть себя через работу. А у меня было очень плотное расписание. То есть как 3 февраля он умер, а 1 марта я прилетел утром, мы похоронили. И 2 марта я уже играл на спектакле. Уходит, как ты переживаешь, что прочее. Потому что отец это другие какие-то практически. Русская народная сказка, когда описывают, что какая-то энергия тебе передается. Ты после этого немножко взрослеешь. Все на тебя переваливаются какие-то вещи. Расслабиться, все в себе, комочками, и все. Потом уже я улетал, чувствую, рука подменил на следующий день. А не мело, потому что несешь ответственность за уже маму. Помню, всегда меня, там, родственники, которые там жили, а рядышком ближе, все общались чаще. Когда мне нужно было встать и сказать первое какое-то слово на поинках, и я это почувствовал себя взрослее. Какие-то изменения, они несколько точно, и после этого из театра и все классно. Решили только сидеть так. Делали брата из банка. Это последняя работа моя. Не была. Делали в Достоевского ресторан. И там позиция мне было 33 года. Так я решил, что мой крестный, кто должен быть со мной рядом, он не смог по болезни, там случилось, там несчастье. Но Ольга, мы были вдвоем, и батюшка меня просто подкрестил, и все. Сейчас уже прошло столько времени, столько. Если бы сегодня Пила. Как называется? Ножовка. А это угольник. Угольник. Если, конечно, возможно, то о том, что непростые вещи. И второе, что еще будет более внимательный клиент. Еще будет более внимательный клиент. Трепетно, добрее и осторожнее. Вот так, наверное. А все остальное, все, что было, это замечательно, прекрасно. Я счастлив с моей нынешней супругой. Я счастлив, что у меня растет замечательный. Я счастлив, что у него мама там все складывается. Да. Зло. Два человека. Судьба Александра Область. Немецкое качество по доступной цене. Сегодня у нас ассортименте Турме натуральный. Я не могу. Морду. Сказали, которые прыщик у какой девки, так велит мам купить, а то это морда. Блестит одна. Ну и ножки страшные. Господи, попка выкрашенная.
Кто где находится, ты не знаешь? Нет. Дистанционно, бесконтактное размещение рекламы на телевидении и в интернете. В деталях расскажем, что осталось за кадром. Воздушный шар. Это вы все показали, вдруг его завтра уволят. Я пока не работаю. И это все в один день. Ольга Скобеева в эпицентре. Здравствуйте, уважаемые эксперты. Вот дом. Выстрел только что был. Это начало разговора. Причем именно сегодня. Это наша история. 60 минут. Полдня. На канале Россия. По горячим следам в прямом эфире. Америка впервые с 2011 года собралась отправиться в космос без помощи российских технологий. После закрытия программы Space Shuttle американские астронавты использовали для полетов КС российские корабли Союза. Но запуск первого в истории частного пилотируемого корабля Crew Dragon Илон Маск успел, курировал, вернее, постройку в последний момент отложили. И говорят, из-за погодных условий. То есть пока рано обрадовались, но отправились, там молодцы. Значит, пока американцы мечтают самостоятельно обратить просторы Вселенной, на Украине наши любимые родные и братские наконец-то восторжествовал, как кажется, целый смысл. В Киеве 75 лет спустя после победы столичный